ёпта, ребята, я, блядь, договорился прочистить, взял, кинул, ёбаный на хорошей дороге. Да застрял, я застрял. Мы решили разобрать второй мотор по той причине, что при разборке первого у нас такие обстоятельства вылезли, как износ коленвала. Он стучит, износ явный, прям ощутимый. Вот этот мотор у нас, он походу ни разу не разбирался. Мы вот так вот как бы пробовали. У нас, значит, стука нет, но все равно нужно его достать, посмотреть, отдефектовать. Вот, поэтому решили разобрать вот этот мотор. Еще очень удобно снимать сцепление, если закрутить два длинных болта с гайками, то есть прижимаете диск, отпускаете остальные болты и на этих длинных, ослабляя, потихоньку отводите. Также очень удобно собирать двигатель. Деревяшкой надо стукнуть, даже без деревяшки. Посмотрим износ. Другая конфуз. Да. Ну давай тогда вместе с шестерней снимем распредвал. Пошло. Сейчас посмотрим. Так, хочется немножко рассказать про то, как вытащить коленвал. На первый взгляд это может показаться некоторым трудно, но на самом деле это не так сложно, как кажется. В интернете много видео. Но мы вот вынимаем это так. Разворачиваем коленвал поперек, ставим шатуны туда, вперед, и вынимаем коленвал. Все достаточно просто. Так. У нас вот, значит, два мотора было. На первом моторе стоял поршень от Урала, от обычного. Вот это вот поршень М72 К750. Видно, что разница по высоте у них. Вот одеваем, вот видно, какая разница. То есть вот эти поршни, они не доходили. Возможно, поэтому не завели этот двигатель. И вот у нас будет стоять поршни такие. Это не Китай никакой, там не новодел. Ну как, ну можно сказать и новодел. Это автотехнология, вот поршни. Вот, можно сравнить их. Под жигулевские кольца. Диаметр 79. Заказывали прям вот у них, у этих ребят в автотехнологии. Качество поршня прям вообще очень нравится нам. Вот, у нас два комплекта заказывали мы на два мотора. Вот. В один из этих моторов и в мой мотор.